Наметів з кулеметів, з гінпівок німці. З нашого боку тільки ми стріляли своїми гвинтівками. Там, як зараз пам'ятаю, це було 15 лютого, але снігу не було, борозна була і сплуга, ото в ту борозну він мене затягнув. Ну я цією я цією ногою обпірайся, він мене підніме, обстилювався, Боже, ти крилець не дав. Я б землю покинув, та й у небо злітав. Таринку Андрію Костянтиновичу було 17 років, коли він вже захищав село Германівка на передовій, воював у Василькові, Фастові, Сквирі Вінниці. У подальшому Андрій Костянтинович визволяв Бесарабію, Румунію, де брали сопку у Карпатських горах. І з перших днів ми потеряли багато людей. Да, я попав якраз для штурма нічжання. немецких танков, противотанковое ружье носил. Большое день в руках. Во и, вну, конечно. и вот я вижу, значит, наши солдаты выскочили в траншеи противника. И уже стрелять там нечего было, потому что смешались все, как каша. И наши солдаты прямо заперами лопатками убивали и выгоняли оттуда противника немцев. Наши солдаты, когда идут в лесу, там в Карпатах, в бой, кричат страшно «Ура!», что даже действовал на психику солдат немецких, они вдирались за этого. Это был 1944 год. Андрею Костянтиновичу тогда было лишь 20 лет. Саме там, під час дуже важких бойових подій, він отримав поранення у ногу. Значить, я помаленьку я пол все-таки документи, да, що оружие я бросить не маю права. Я ну, все таки з бой і ружь. все-таки Опять у меня был. И, <как> сказал, маленько ползи вниз. вернулась оттуда всего два. Один шкуренко без глаза, и я с ногой. А те всех мы хоронили там, в Карпатах. Вот так что были страшные были. Карпатах обороняться легко. Наступать очень тяжело. Очень. Так что наши солдатики там полегли очень много. Вісім місяців Андрій Костянтинович проходив лікування у шпиталі у Чехословаччині. Там нам солдати говорили, говорить, хоча б раніло, це не убило. і слухати. на фронті, это я сам слухав. Да, и вот и так у меня получилось, меня ранило, да, и поэтому я и до сих пор живу. только тогда, когда собиралась идти на фронт и думала об этом, я никогда не могла представить, что такая тяжелая нагрузка ранением, тяжелым нервными окончаниями всего, чаще он молчит. А почему он вас молчит? И нам говорили, что первого, кого мы должны спасать, тот, кто молчит. Оказывается, ко всему тому, не потому, что он хороший по характеру или плохой по характеру а потому что у него был шок читали, Валентина Петрівна после закінчення медичного института в Омську пішла добровольцем на фронт. Должна была оставаться на кафедре ну, Я по совести своей истории не знаю. Ну, по моему желанию великому, я считала, что я обязана быть там, если я уже дальше. И добровольно я пошла на фронт в августе 43-го года. 23 года у меня исполнилось там, в Курске в декабре. Руки мои еще мало что умели, сама я еще мало что знала. И все это шло только на одном, на одной необходимости. Потому что я видела этих раненых, всех, которые, это ведь была линия фронта близко. И вот все улицы, которые подходили к госпиталю, а госпиталь был в разрушенном школьном здании. Вы понимаете, что у оборудование оборудования как следует не было, и рук наших, только сердце одно было, сердце и совесть. знаете, это было ужасно, а я не стал сразу оперировать. Я еще, наверное, где-то большой срок, недели две или три, я обрабатывала тоже тяжелые раны, но не оперировала. Только потом меня допустили до операции. Ну, стояли мы, вы сами представляете себе, что если вся улица запружена, если их несут и несут, мы стояли за операционными столами столько, пока мы не будем стоять. Навіть карміть мені могли поті пообідати позавтраки, тому що не було времени на того, щоб потім готуватися капітати. Ну, так руки розвозили, просто давали брод, сторілки, супа, і що там ще. Вот такі були воєнні дії в Курську. Після визволення Курську шпиталь, в якому працювала Валентина Петрівна, було переведено у Вінницю, потім у Польщу. Наприкінці війни вони знаходились у Німеччині. Так вот армия была раньше нас, потом мы за действующей армией. Я остановился у госпиталя чуть вдали от войск. И там первым кому оказывалась помощь это дети. Убейте их, убейте. Естественно, забежали, забежали сюда, и в, в каждой руке у них было пограни, по, по гранате. И они расстреляли, убили этих шестерых детей раненых Он говорит, что может показать, где Валя а, Симонова, я Симонова была. В 1943 году закончила педиатрический факультет Омского медицинского института. Пройдя курсы специализации хирургов, добровольно ушла на фронт. Вот почему главный врач родового госпиталя кивнул, кивнув на этого умирающего тяжелого немецкого мальчика, сказал, вы устали, операция не из легких, да и день был тяжелый, но вы можете спасти ребенка. Валентина Петровна, глотая слезы вместе с медсестрой, вела бой с жизнью остальных детей. Вот так мы работали, знаете, как. Не как мы умели, а просто я даже не знаю, то ли это потому, что было какая-то не то что наше какое-то вдохновение, не то что нет, было какое-то большое милосердие и какой-то обязательный долг, а еще больше всего, наверное, вот та необходимость что мы просто не могли вот их оставить, а пойти спать, предположим. Мы не спать, не спать, Но зато у нас была такая... Это я никогда не видела. Я после войны уже, когда стала главным врачом большого туберку... 40, 450 коечного туберкулезного закрытого учреждения, и думала о том, я тоже то, то работала, но и, то, и, у, и у меня, вот я так думаю, что я бы не состоялась ни с большой совестью врачом, ни человеком, если не прошла я ту школу, госпиталь. Вот все мы несколько человек, которые в госпитале были, вот те четыре человека, которые шли из нашего института, мы все были как будто бы какие-то кровные родственники. Вот такой был труд. Я не хочу сказать, что я была какая-то героиня. Бой сохрани. Я все делала только то, что мне было положено. Что я умела, не умела, не хотеть слова не было никогда. Валентина Петрівна під час війни вышла заміж. Чоловік был також військовим, але воювали вони на разных фронтах. Тому дев'ять днів, які вони провели разом, зустрівшись під час війни, залишилися в пам'яті на все життя. Дев'ять днів, проведені вместе, були самими щасливими и самими дорогими в моїй житті. Какие бы не минували сроки, и сколько б я ни сходив з мене, мне вновь і вновь благословляют дорогу, нас з про улыбку твою Начало 43 -го года, так, меня призвали в армию, отправили в глубь страны для изучения военной техники. Поскольку я был совершенно молодой, в армии не служил, и с военной техникой был незнаком. Это была станция Поворина. Вот где-то примерно один месяц нас тренировали, изучали мы технику. Потом после месячного обучения нас посадили на третий этаж вот, крупнокалибрный пулемет и туда еще залетали немецкие самолеты. Значит, мы, как говорится, ну охраняли город. И вот, значит на трехэтажном здании, значит, мы были вдвоем, крупнокалибрный пулемет. И в один прекрасный момент, когда мы там уже освоились, вдруг налетели самолеты. Самолеты налетели, вы знаете, сразу неожиданно Молодые, не обстреляли ничего. И вдруг летит на нас взять на самолет. Я, знаете, сразу не понял, что же делать, а? Потом так и понял, стой, я для чего стою. Схватаю, значит, на, на пулемет, за ручки, вот, и нажимаю на гашетку, и мои пули полетели прямо на его. Трассирующие, вот, только я дал, значит, выстрел, пули полетели за ним, напротив его, значит. Смотрю, он начал юлить самолет туда-туда. Я сам себе не поверил, я его сбил. Представляете, первый мой бой я сбил самолет. Только, значит, вот смотрю, ну, ну, наверное, метров 300 не долетел до меня и упал там. Ну, там как раз получилось так, что здание загорелось сюда-туда. Но я на этой площадке танцевал. Представляете, мой партнер бежит, и говорит, что такое? Я в самолет говорю: Все, нас наградят. Но получилось так, значит, нас сразу забрали и дали нам, и пулиоты забрали и дали нам 76 миллиметровые пушки. И вы знаете, эти пушки были 32-го года выпуска. Старая техника. Ведь у немцев была новая техника, а это старая техника. Нам было очень трудно вначале. Но мы сразу нас направили, как раз получилось так, что уже войска дошли э, до Украины. И нас, значит, с России прямо в эшелон, и мы, значит, с техникой до Украины значит, доехали, вот охраняли мосты и сам город. Ну, знаете, самолетов было очень много, налетали очень часто, очень часто. Я вам должен сказать, что многим немецким асам пришлось купаться в нашем холодном днепре. Это было, потому что вбивали их, деваться некуда было, и они так хорошо булькали туда в водичку холодную. Собственно говоря, получилось, что уже наши войска Киев почти освободили, почти. Но пришла команда, что немцы не хотели оставлять Киев, Украину, особенно Киев, и направили большую танковую часть на Киев. Нам дали задание, поскольку наши пушки могли уничтожать противника как в воздухе, так и на, на земле, по горизонту. Поставили мы свои значит, пушки, танки подошли. Но вы можете представить, это была туча танков. Но наши все орудия тоже уже ждали. Короче, разбили их атаку, танковую атаку. Очень много осталось там их подбитых. И немцы ушли, остаток, который остался, они ушли. И больше в Киеве уже не появлялись. А не розуміли, що втратили навсім. Іван Дмитрович після звільнення Києва пройшов усю Україну. В Германії його дивізія повинна була залишити гармати та прочисувати ліс із пехотою. Саме там отримав поранення. Потрапивши до польового шпиталю, просувався разом із військовою частиною. Після перемоги Іван Дмитрович був направлений у Чехословаччину, де служив до 1950 року. Бойові друзі обращаюся я, Іван Дмитрович Рендін. чтобы всегда помнили своих друзей, не забывали о том, что перед вами стоит такая задача, чтобы воспитать молодежь, показать им и рассказать то, что именно мы прошли. И что мы прошли, освободили нашу, наше государство, можно сказать, так? Вот, которое стало мирное, сильное государство. За это вам спасибо. Будьте здоровы. Дорогие ветераны, поздравляю вас с праздником победы, которую вы принесли через всю нашу страну, через Европу освободили. Пусть ваши внуки помнят о вас и о ваших делах. Спасибо вам, дорогие ветераны. песню заводила Про степного сизого горла Про того, которого любила Про того, чьи письма перегла Aqui